Напередодні дня Києва своїми улюбленими місцями у столиці з Бутенморген вже поділились Світлана Вольнова, Валерій Харчишин та Лілія Подкопаєва. А сьогодні нам вдалося вихопити з робочого процесу на прогулянку дизайнера Лілію Літковську. Ну от начнем свой поход з начала Владимирской, Владимирської, сначала, сначала чудесного места Гончарка, и с начала или конца английского спуска. Как-то вот в последнее время все вокруг крутится возле меня какие-то пожелания, чтобы я рассказала о городе или сделала что-то для города. Но ну, я настолько открыта к этим ко всем акциям и мероприятиям, что Вот, что из этого получилось. На футболці з принтом мини-карты Ліля та її друзі надрукували свої улюблені адреси столиці. А спеціально для Гутен Морган ми її доповнимо побажаннями та улюбленими місцями перехожих. Я з удовольствия передаю футболку М1. Ми любимо наше місце. Ми, ми любимо. Я считаю, что на пейзажке, на гончарке собираются самые творческие, самые интересные, какие-то неординарные люди. Наверное, это одна из причин, почему я здесь люблю гулять. Если люди говорят о том, что они не любят этот город, они просто его не знают. Я помню слова Булгакова, который сказал, что Киев — это на лучший город в мире. Ну вот на этой зеленой ноте мы закончим свою прогулку хочу сказать всем, любите свой город, узнавайте его, он очень интересный. Я люблю город Киев.